Ребенок кашляет более месяца. Выпиты все так называемые препараты от кашля. Проведено 3 курса различных ингаляций. Лор-врачом по причине насморка назначены местные антибиотики. Но лечение не помогает, и ребенок продолжает кашлять. Классическая история, с которой я сталкиваюсь ежедневно на своих приемах. А все потому, что перед тем, как назначить лечение кашля, необходимо провести полноценную диагностику. Чаще всего причиной подобных проблем является острый бактериальный риносинусит, воспаление полости носа и околоносовых пазух, что приводит к образованию слизи и гноя в полости носа, стекая по горлу, отделяемые и провоцирует кашель. В таком случае при подтвержденном диагнозе эффективным лечением будет промывание носа, применение гормональных спреев в нос и системный антибиотик.